не сначала. Это вам не Питер. Завидуйте. О, боже мой. Где-то тут летают беспилотники.
жизни. Друзья, ну что же, ну это яркий эмоциональный ночь, когда каждый глаз может наблюдать самое настоящее лирическое шоу в мире города. Объекты, такого маршрута давно не было. Друзья, с праздником! ДК Тольятти Азот. Благополучия в каждой семье, отличного настроения всем и, конечно же, вашим близким. С Днем Дирика и, конечно, главное, будьте счастливы. Спасибо большое, что вы сегодня были вместе с нами. Я прошу вас максимально аккуратно, будьте абсолютно все. Друзья, и мы вместе с Никитой призываем подойти нашу маму. И потом мы Никиту домой даем. Друзья, все у нас наша дорогая мамочка. The End.